СМС-сообщения прочитано в эфире нашей радиостанции. Слушайте «Уфимский разворот» по будням с 9 утра. Да не просто слушайте, участвуйте. Доброе утро. Доброе утро, Уфа. Елена Черкова. Анна Яни и Никита Полянин за звукорежиссерским пультом. мы начинаем наш уфимский разворот. +7 927 304 10 51. Верно. Номер для ваших смс-ок и сообщений в Телеграм. Трансляции в Ютубе, в Фейсбуке мы запустили, нас там можно смотреть. Мы в прямом эфире, поэтому вы можете в нем самое непосредственное участие принимать. Да. Мы читаем прессу, у нас сегодня непечатная, голосуем, конечно же, слушаем отрывок из вчерашней программы «Послесловие» с Азаматом Саитовым, а во второй части программы, я надеюсь, что у нас все получится, и мы поговорим с балериной. Да. Заслуженная артистка Республики Башкортостан, вообще известной личностью в Уфе, Элеонорой Сафыевной Куватовой. Балетмейстер, между прочим, Да. Театр оперы и балет Республики. А начинаем с обзора прессы. Начнешь? Да, конечно. Слушай, Давай. у меня тут прям красота. Коммерсант пишет. Контракт на разработку брендбука для общественного транспорта Уфы получила оптовая компания из Учелов. Ну, вроде бы хорошо, да? Ну. Учелы, Башкирия, деньги никуда не уходят, да? Но, слушай дальше. Победителем признано микропредприятие из Учелов, ООО «Торговый дом Востокпром», предпринимателя Альфира Халитова, предложивший минимальную цену контракта, то есть 175 тысяч рублей. По данным картотека.ру, предприятие специализируется, внимание, Лен, на оптовых продажах кормов для животных. Ну, Так, а чё? Подожди, в Такого? 2017 году оно исполняло контракт на отлов безнадзорных животных в Пермском крае. Вот. Также у них были контракты Уфимского линейного управления МВД на транспорте и исправительной колонии номер 2 Курганского управления ФСИН. По данным же ФНС, в компании работают, знаешь, сколько человек? 5? 2. Почти. 2 человека. И финансовую отчетность общество не публикует. Потому что нечего Ибо чужие нечего, деньги да. считать. Дальше коммерсант пишет о том, какие еще предприятия участвовали, то есть отказали московским, белгородским и смоленским предприятиям. Вот. Ну, теперь ждем от оптовой компании из Учелов брендбук, Преданней собаки нету существа. Кстати, Еще да. ласковее собаки и, видимо, талантливее собаки, Да? потому что, возможно, там будут рисовать, не знаю, Ну, в общем, лапками. 15 дней, Лен. Помнишь, как слоны хоботами рисовали? Да. Им давали кисточку, они рисовали. Тут лапками. Ну, это должно быть красиво. Видишь, такая вот лапонька на двери. А Там. можно из собачьего корма выкладывать орнамент? Так, мы сейчас им идеи предлагаем. Не надо, Лена. Я хочу, чтобы было красиво. Почему не надо? Что значит не надо? Слушай, у них много собачьего корма, такой орнамент, то есть мозаика такая. Они же разного цвета есть. Да. Вот, там коричневые, красноватые, зеленоватые. Откуда это в моей голове? У меня нет собаки. Но просто я очень я хочешь, да. готовлюсь, да. Вот. И можно выложить там что-нибудь красивое, там алга написать собачьим кормом. Так, Там знаешь, гу выложить, да, вот эту, которую уже как бы нет, приняли это вроде уже как. есть, это уже не актуально, надо что-то новое. Я думаю, не надо запариваться, можно просто вот бесконечное такое вот алга, вот прям вот так Чтобы наверняка. прямую, да, вот есть начало, нет конца. Ну, здорово, а почему нет? Ну, в общем, знаете, да. Независимая уральская газета тем временем пишет о том, что в башкирском селе Мгм. закрыли на замок школу. Так, неплохо. Вот школа, Ага. и ее закрывают на замок. А она как функционирующая? Да. Нет? То есть, как бы, я сейчас напоминаю, что Ага. идет Так рабочий, хотел сказать, заканчивается учебный четверть, год. да, уже скоро же. Депутат городского совета Благовещенска и член совета при главе Республики по правам человека Сергей Жуков рассказал о закрытии школы, пишет «Независимая Уральская». По словам политика, дети села Новонадеждино остались без образовательного учреждения, хотя местное отдел образования родителей уверял, что все будет хорошо. Это значит, что теперь им, детям, придется ездить или ходить в соседнюю деревню. Также сообщается, что родители не информировали о том, что закроется школа. Просто повесили замок и все. Вот что рассказывают родители. Нам никто ничего не сообщил. Директор школы сказал школу не открывать.
Мы вот всеми родителями собрались, подошли к двери, она закрыта на замок, середина четверти, середина года, никто ничего не объясняет, на контакт не выходит. Дети, естественно, не хотят ездить в соседнюю деревню, потому что, это в среднем там 7-10 километров. Сергей Жуков говорит, что он готов помогать учреждению, если, сейчас его цитирует Независимо-Уральская, если школа имеет проблемы технического характера и требуются деньги на ее ремонт, я готов оказать спонсорскую помощь, объявить народный сбор средств на ее ремонт. Народный сбор средств, конечно. Почему бы нет? Это как, знаете, там маленькому Сереженьке нужны деньги на пересадку костного мозга, и при этом вот прекрасное вчерашнее расследование Алексея Навального про яхты, самолеты, журналистский канал России. Знаешь, я тоже хочу быть журналисткой канала России очень. Зачем? Там всем такие деньги дают? Или только избранным? Тем не менее, да, вот такая вот ситуация. Середина учебного года, школа просто закрыла-то на замочек. Приходите завтра. Ох, а я не могу слезть, знаешь, с информацией про перевозчиков и транспорт. Вот тут РБК пишет, что в Башкирии перевозчиков обяжут принимать безналичную оплату за проезд. Так. Да, у нас Госкомтранс тут выяснил, что, оказывается, половина частных компаний отказывают пассажирам в расчетах по картам. Да, ты представляешь? Выяснили. Да. Когда у «Коммерсанта» был круглый стол по транспорту с Тимуром Мухаметьяновым, я хочу сказать, что это был сентябрь. Возможно, потому что не было снега и было тепло. Сентябрь, начало октября, может быть, так. И, в общем-то, мы, журналисты, которые туда приходили, говорили Мухаметьяну, что, уважаемый Тимур Рафисович, в некоторых маршрутках отказываются брать карты, вашу эту алгу, и просто вешают вот такую табличку «Переводить деньги на Сбербанк онлайн». Теперь они сами выяснили. Да, вот теперь он, собственно, сам сказал, что будут потребовалось приняты, пара месяцев. Да, поправки в республиканский закон о транспортном обслуживании, и что как бы все уже оснастили, да, все есть эти фискальные аппараты, все там перевозчики, это. Ну, в общем, ждем. Если кому нужны большие как бы цифры, данные, добро пожаловать на РБК, огромный материал, очень интересный, почитайте. Так, тем временем, что у меня есть? У меня есть материал на портале Уфа City News. Я редко на этот портал обращаю внимание обычно, но так, тут у меня что-то какие-то опять проблемы с ноутбуком. Сейчас на телефоне открою. Материал о том, что... О, нет, заработало. Ученые республики написали письмо Радию Хабирову. Обратились они к нему с просьбой сохранить Шихан Куштау. И вот почему. Ученые сообщили, что они на протяжении 6 сезонов изучали биологическое разнообразие на горе и на территории вокруг нее. Оказалось, что Шихан окружен антропогенными ландшафтами, является своеобразным островом более чем для 1000 видов растений и животных. По предварительной оценке биологов, непосредственно на территории Куштау растет около 400 видов растений, многие, которые были обнаружены, описаны для Башкирии впервые. Кроме того, многие из этих растений оказались особо охраняемыми. Кроме того, некоторые из этих растений, грибов и животных, которые там обитают, растут, они занесены не только в Красную книгу местную, но и в Красные книги российские. По мнению авторов этого письма, продолжение исследования вот этого животного растительного мира, если будет продолжаться, можно будет выявить еще не менее 10 видов животных и приблизить число редких видов к полусотне. Ничего себе. Редкие животные, обитающие на территории Шихана, составляют 50% от числа всех редких видов Стерлитамакского и Ишимбайского районов. Вау. И 20% от всех животных, занесенных в Красную книгу. Я не знала, Башкортостана местного. Ученые также отмечают, что гору нельзя отдавать в разработку без предварительного исследования, которое позволит выявить роль Шихана в сохранении биоразнообразия и геологического наследия Южного Урала и России. В письме биологи описали каждый редкий вид, и вот почитать бы это письмо, я надеюсь, каждый мы его редкий вид, поищем и найдем. Да. Каждый редкий вид, и выразили надежду, что итоги исследования помогут главе республики оценить все за и против, принять взвешенное решение относительно судьбы горы. Далее цитата. Остается вопрос о незамедлительной разработке мер по сохранению и спасению редких видов растений и животных этой древней горы. Текст документа, как пишут наши коллеги
коллеги из Уфа City News, опубликован в соцсетях. Надо эти Надо будет соцсети посмотреть, да. порыскать и посмотреть. Слушай, 50%. Это же очень круто, очень здорово. Я надеюсь, что письмо дойдет до адресата, и тот задумается. Письмо-то дойдет, только решение это, мне кажется, уже в прошлом году-то приняли, и все. Он же сказал, что не будет ничего Слушай, ну менять. будем надеяться на лучшее. Я вот еще хотела, знаешь, о чем сказать коротенько? О том, что если у тебя есть, допустим, родственники в Волгограде, то ты теперь можешь Нету. из Уфы в Волгоград летать на самолете. Оп, Неплохо. это очень классно, да. ЮТР согласовал с У меня Росавиацией. есть родственники полеты. в Кумертау. Я могу в Кумертау летать на самолете? Нет, в Кумертау нет. Но ты знаешь, по понедельникам, средам и субботам с 11 января ты можешь летать в Волгоград из Уфы. Это же очень классно. Ну, как бы доступность, все такое. Да, неплохо. Вот, ЮТР будет выполнять эти рейсы. Также они планируют еще в следующем году запустить рейсы из Уфы в Краснодар, Сочи, Минеральные воды и Ростов-на-Дону. Я вот все мечтаю, что ты рэпчик начнешь зачитывать, когда ты вот так делаешь Да руками. просто слушатели-то этого не видят. Ну, некоторые видят. Ну да. По поводу опять новых транспортных путей. У нас поезд в Казань теперь будет ездить Точно. 21 час. 21 час 21 час до против Казани. 6 часов на автобусе. Этот поезд, в общем, это вагон, который прицепляют к 347-му... 347-й в Питер ходит или 374-й? 347-й, кажется. Короче, прицепляют к нему. Он доезжает, по-моему, до Самары, я хочу сказать, но я вот сейчас точно не помню. Оттуда его перецепляют и едут в Казань. 21 час. Да. 21. Ну, если тебе нечего делать, вот тебе надо в Казань, ну, Ага. как бы, вот тебе делать нечего, да, и ты устал, и хочешь поспать, то садишься в поезд и едешь. Не, ну слушай, для многих Спишь. пенсионеров это будет Чучух, чучух. приемлемо, да, потому что чем ехать 6 часов в автобусе, 8 там, проще загрузиться в поезд, полежать, пообщаться. Я не понимаю, если есть самолет, зачем вообще что-то другое? 2 часа, ребят. А вот ты знаешь, мой свекр бы с тобой не согласился. Моя мама со мной не соглашается. Ну вот. То есть ей лучше 2 суток в Питер на поезде Да, ехать, чем да, 2 да. часа на самолете. Ну да, тем не менее, да, это может быть для кого-то это хорошая новость. И теперь и в Казань можно тоже ездить на поезде. Еще что у нас есть? У нас есть материал на Медиакор сети, который называется «Минздрав Башкирии дал объяснение нецелевому расходованию средств федерального проекта». О чем, собственно, речь? Пишут Медиакорсеть, что среди молодых врачей Чешминской центральной районной больницы оказались как минимум 2 врача, которые проходили обучение в медуниверситете по целевому направлению. Сами они из Чешмов, являются детьми обеспеченных родителей, но, тем не менее, они вступили в программу «Земский доктор», и потом им выдали вот эти сертификаты на 1 000 000 рублей, значит, за счет которых можно приобрести жилье. После нашей публикации на встрече с редакторами СМИ, пишет Медиакорсеть, Хабиров оценил эту статью и сообщил, что соответствующие вопросы заданы Чешминской ЦРБ и в адрес других специалистов. Из Минздрава пришел ответ на запрос редакции. Содержание ответа, который мы получили, искренне изумило, как, в общем, и всегда. Там не было ни одного ответа на заданные вопросы. Это было внезапно. Это хорошо, мне это очень, да, нравится. Вместе с тем сообщили, что в исполнении постановления номер такой-то, такой-то, значит, выплачены компенсации там стольки-то врачам, которые попали в эту программу или не попали в эту программу. Короче, говорят, что все нормально. Вот. Все окей. Есть ответ Медиакорсети, опубликован прям на сайте, можно жмакнуть тут на кнопочку и почитать ответ Минздрава. Ну, вот как-то, вот я не знаю даже, как это прокомментировать, как обычно у нас. Ты задаешь вопрос, а тебе пишут какой-то перечень законов. Ну что, будем заканчивать обзор прессы? Да, давай. И я вам сейчас предлагаю послушать отрывок из вчерашней программы «Послесловие» с Азаматом Саитовым. Заряжай. Давайте вот по поводу электрички с Демы. Что это за проект, что это даст? Кстати, из Демы до Черниковки, я прочитал у вас удивительную цифру, из Демы до Черниковки можно добраться за 40 минут. За 20 минут. Ой, за 20, тем более. За 40 минут можно будет добраться до аэропорта. Если будет вот эта транспортная схема сделана, многие демчане будут работать в Черниковке. Это однозначно, потому что они тогда за 30-40 минут будут добираться до места работы. Это очень важный Чтобы аспект. представить, значит, Да. первая станция... Это
в районе Новая Дема, где сейчас строится микрорайон, там будет жить 40 тысяч человек. Это рядом с пересечением Демского шоссе и железной дороги, там чуть-чуть севернее. Следующая станция Правая Белая. Следующая станция... Правая Белая, телецентр, да? Телецентр, да. Там, где Пушкина заканчивается улица. Там немножко надо перенести ее. Есть ряд интересных решений, которые предложил... Автобусное сообщение, допустим. Автобусное. И там же конечную остановку трамвая рядом. Да, кольцо пока что выше. Да, потому что там большой перепад высот, но это решаемый вопрос. Так. Вот, и дальше по трамваю от Правой Белой до Парковой можно ехать на трамвае, но это будет дольше. Или же ехать на электричке. На электричке это не больше 15 минут до Парковой. Район Черниковка, она граничит с Лихачевским промышленным узлом. Единственное, надо ее перенести на 350 метров, и там как раз на пересечении запланирован, кстати, мост по генплану, продолжение улицы Ульянов, переезжающие железнодорожные сообщения, и плюс там же сделать остановки трамвайное сообщение, и плюс логистика, автобус. Понятно. Проблемы, подводные камни, деньги. Какая сумма? Допустим, по Парковой, как мне сказали, инвестор уже третий год пытается договориться с Куйбышевской железной дорогой. Позиция железнодорожников? Они и не отказывают, но и не дают конкретное решение. А второе... А что это собаки на сене нужно? Я не знаю. Может быть, не совпадает с интересами. Нет конкретной работы с инвестором. Вот это я могу сказать точно. То же самое по Правой Белой. Вот я случайно, ко мне вышел человек, он говорит, мне интересно участвовать в этом проекте. Это со средствами люди. Человек с деньгами. Но, скажем, не человека, а представляющего инвестиционную компанию, у которых есть средства. Они говорят, мы готовы в этом участвовать, но нам нужно, опять-таки, конкретное предложение. Какими вы видите сроки реализации вот этого проекта? Если все нормально будет, в 2022 году она будет работать в полном объеме. Это был фрагмент программы «Послесловие» с Азаматом Саитовым. Я поняла, что я не представила гостя. Да. И я напомню, что в гостях нашей студии вчера был кандидат экономических наук Рустем Шаяхметов. И вы можете этот эфир еще раз посмотреть на нашем сайте эхо-msk-уфа.ру, в соцсетях, в Ютубе, в Фейсбуке, везде, в общем, где мы есть. Есть и вы там. И у нас есть еще канал в Инстаграме, кстати, который... В Телеграме. В Телеграме. Ну, в Инстаграме тоже есть, да. В Телеграме «Эхо Москвы и Уфе», там, в общем-то, ссылки, новости, тоже все это присутствует. Мы поменяем сейчас тему, и мы поголосуем, о чем мы будем голосовать. У нас вчера была оперативка в правительстве, и до этого, то есть в выходные, Ради Хабиров в соцсетях писал о том, что привлекают компанию итальянскую Festi Group к созданию вот этих вот всех новогодних иллюминаций в Уфе. Я напомню, да, что Ради Хабиров пообещал, что Эльсур Метшин, мэр Казани, будет плакать кровавыми слезами. Я бы на это посмотрела. И, видимо, все происходящее как раз рассчитано на то, чтобы Метшин разрыдался. Уже начал. Подготовочку. Уже там салфеточки покупал, да, платочки бумажные, все дела. В общем, цифры у нас есть. Да, Ань, у нас озвучь. есть цифры. По оценке «Коммерсанта» на новогоднее убранство потратит более 270 миллионов рублей, из которых 120 миллионов зарезервировано в бюджете республики, и 140 миллионов рублей возьмут из пожертвований башкирской содовой компании. А исполнитель госконтракта, Лен, вот так вот на минуточку, подмосковная компания Clear Light Rus, которая, судя по информации на сайте госзакупок, имеет тесный опыт взаимодействия с башкирскими чиновниками. Да, Красногорск. Вот, ну вот, да, все в семью, все в дом, все в семью. Да, вот «Коммерсант» об Но, этом с другой подробно стороны, писал. если ты уже знаешь этих людей, они тебе сделали по-хорошо, вот красиво, да, по красоте, зачем кого-то другого? Вот, в общем-то, у нас не про это вопрос, конечно, друзья, не про то, насколько это хорошо, когда компания с Красногорска приходит в Башкирию, а насколько вам вообще надо, чтобы Уфа была вот очень такой красивенькой, там, в лампочках, в огоньках, да, вот это вот все вам нужно или нет? 262-72-47. Вот мне нужно. Я люблю, когда все красиво, дорого, богато, и вот чем больше гирлянд на улице, тем мне лучше, и тем мне больше нравится наш город. Поэтому я вообще за. Тратьте еще больше денег. 262-72-47. 262-72-48. Вот вам, в принципе, нравится, вот как есть сейчас, и ничего менять не надо, и особенно деньги на это тратить тоже не стоит. 262-72-48.
Голосование. Процесс пошел. Итак, 262, 72, 47. Вам кажется, что это прекрасная идея увеличить, улучшить, сделать ярче вот эти все новогодние иллюминации в Уфе, вообще в Башкирии, во всех городах Башкирии. Чем больше лампочек, тем лучше. Вот вам лично это нравится, вам это доставляет эстетическое удовольствие, вы не думаете о том, сколько это стоит, когда это все видите, просто потому что, ну, вот и так очень много серости, обыденности. Хочется праздника. Хочется какого-то, да, чуда, не знаю, сказки, праздника. И вы вот считаете, что это правильная идея, когда там вы зовете каких-то итальянские компании, которые там на олимпиадах работали, и все вот это вот делаете, чтобы Уфа была действительно красивой, потому что, ну, сколько можно, да, там 2 лампочки повесили, типа, достаточно. 262, 72, 47. 262, 72, 48, вот вам кажется, что вот куда-куда, а на огонечки деньги тратить точно не стоит, либо, ну, вам кажется, что все и так достаточно красиво сейчас в Уфе, да, и Всё прекрасно, вы не понимаете, как бы, что не так, и зачем еще какие-то дополнительные телодвижения производить. 262, 72, 48. Марк нам пишет, пусть будет все в иллюминации. Больше Гори оно, огоньков да. красивых и разных. Ань, ну что ты? Я-то как бы Хочешь огоньки? Баба-Яга, я против. Ты против? Слушай, я понимаю, что хотят. Они хотят, как в этой самой Европке, знаешь, Ну смотри, рождественский как там ярмарк, цветочки, красивенько огонечки. все. Там нет таких проблем с транспортом. Там нет таких проблем с больницами. Ну, хоть на несколько Господи! дней отойти от этих всех Что проблем за с транспортом. первое время чумы? Ну, это же кошмар. У нас вот закрывают Благовещенский роддом, да? 13-я А сейчас на него гирляндочку хоба повесят, и все будет красиво. И он такой весь переливается в ночи, и уже не думаешь про и то, что- роженицы смогут терпеть до Уфы. А им будет красиво. Да. Давай еще раз повторю номера. Давай. 262, 72, 47. Вы за то, чтобы было больше гирлянд красивых и разных. Вам кажется, что надо город украшать к Новому Праздника году. Ну, хотим. ну, хотя бы раз в году у нас должно быть что-то, как вот в Европке этой самой красиво. 262, 72, 48. Не надо ничего делать, и так все красиво, и же деньги потратьте на что-нибудь полезное. Останавливаю голосование. 25 на 75. 75% топят Не за то, хотят, что да. не надо нам огонечков. Ради Хабиров, успокойся. 25% наоборот говорят, не успокаивайся, давай еще. Еще. Мы уходим на новости, после них вернемся и продолжим наш разворот. Семь 7:30 в Москве. Здравствуйте. В студии Алексей Гусаров на Эхе Новости. В Кремле обсуждают новый способ помочь Единой России выиграть выборы в Госдуму в 2021 году. Как пишет газета «Ведомости», речь идет о допуске большого числа малых партий. Предполагается, что они не смогут преодолеть 5% барьер, и при перераспределении голосов больше мандатов достанется прошедшим в Думу партиям. В таком случае Единая Россия сможет получить конституционное большинство. Государственное информагентство удалили публикации с материалом нового расследования ФБК о телеведущей Наиле Аскерзаде. В этих сообщениях РИА Новости и ТАСС были слова пресс-секретаря президента Дмитрия Пескова о том, что в Кремле не могут комментировать опубликованные сведения, так как ничего о них не знают. На то, что новости агентств стали недоступны, обратил внимание сотрудник Фонда борьбы с коррупцией Георгий Албуров. Накануне политик Алексей Навальный опубликовал расследование, в котором утверждается, что телеведущая ВГТРК Наиля Аскерзаде пользуется частным самолетом и яхтой общей стоимостью 8 миллиардов рублей из особых отношений с главой ВТБ Андреем Костиным. В апреле Роскомнадзор заблокировал около 1000 ссылок на интернет-ресурсы, в которых упоминались Костин и Аскерзаде. Основной правительственный самолет премьер-министра Канады врезался в стену при буксировке в ангаре. В результате лайнер выбыл из строя до августа 2020 года. Об этом в понедельник сообщил телеканал Global News. По его данным, инцидент произошел еще 10 октября. После инцидента ВВС Канады предоставили труду на замену самолета аналогичной модели, но он отличается от основного внутренним выполнением, каким именно не говорится. Кроме того, вместо надписи правительства Канады на его бортах написано «Вооруженные силы». На этом лайнере Трудо накануне отправился в Лондон, где сегодня примет участие в работе саммита НАТО.
Исполком Всемирного антидопингового агентства примет решение по России не в Париже, а в Лозанне. Перенос заседания связан с предстоящими 5 декабря масштабными забастовками, сообщает ТАСС. В акции будут участвовать сотрудники городского транспорта, работники электросетей и полицейские. Ранее комитет по соответствию ВАДА рекомендовал исполкому Всемирного антидопингового агентства отстранить Россию от международных соревнований на 4 года за манипуляции с данными Московской антидопинговой лаборатории. Эту рекомендацию исполком ВАДА рассмотрит на заседании 9 декабря. О погоде в Москве сейчас -1 градус, днем -3, -1. Облачно с прояснениями, местами небольшие осадки. 3, 2, 1. Реклама. Первый трест представляет жилой комплекс «Уфимский Кремль» в самом центре Уфы. Новая секция в продаже. Успейте купить на старте. 222 0111. Застройщик ООО «Трест» номер 7. Проектная декларация на сайте наш.дом.рф. Я, Геннадий Малахов, считаю, что в любой ситуации нужно сохранять спокойствие. Особенно, когда в аптеках «Фармленд» такие скидки. Запомните, весь ноябрь в аптеках «Фармленд» скидки до 50%. «Фармленд» – аптека доброго здоровья. Возможны противопоказания. Необходима консультация специалиста. Подробности об организации акции, правилах вместе и сроках ее проведения узнавайте у сотрудников аптек «Фармленд» и на сайте farmland.ru. 4 декабря вместе с гостем студии «Эхо Москвы» в Уфе, финансовым экспертом компании «Финам» Иваном Артамоновым обсудим индивидуальные инвестиционные счета и повышение финансовой грамотности. Слушайте эфир в среду в 8:45. Телефон рекламной службы «Эхо Москвы» в Уфе. 216 35 99. Будет реклама, будет и эхо. На то мы и партнеры. На «Эхе Москвы» в Уфе новости. У микрофона Юлия Сафина. Здравствуйте. Железнодорожные пути, по которым в Башкирии возят боеприпасы, признали небезопасными. Как выяснила Стерлитамакская транспортная прокуратура, железнодорожные пути, находящиеся на балансе Стерлитамакской компании, не соответствуют нормам. В ходе проверки были обнаружены многочисленные факты ненадлежащего технического состояния рельсошпальной решетки, в том числе стыков нитей. Эти пути предприятие использует для перевозки боеприпасов, поэтому его обязали исправить нарушения и обеспечить безопасность. Материалы проверки направлены в правоохранительные органы. В Уфе предпринимателя осудили за мошенничество в отношении хоккейного клуба «Салават Юлаев». Компания СКБ, занимающаяся поставкой оборудования систем видеонаблюдения и безопасности, заключила контракт с клубом на 2 миллиона рублей. Однако позже выяснилось, что часть поставленного оборудования не соответствовала техническим характеристикам. Руководство хоккейного клуба «Салават Юлаев» обратилось в правоохранительные органы. В отношении 50-летнего директора компании возбудили уголовное дело по статье «Мошенничество в особо крупном размере». Как сообщает пресс-служба прокуратуры Башкирии, в ходе следствия и суда подсудимый вину не признал. 2 декабря Советский районный суд признал бизнесмена виновным и назначил ему наказание в виде 2 лет лишения свободы условно и возмещения причиненного ущерба. Прокуратура намерена обжаловать приговор в связи с мягкостью назначенного наказания. В Башкирии сгорел пассажирский автобус. Инцидент произошел вчера днем на автовокзале Салавата. Как сообщает РИА Новости, из автобуса марки ПАЗ самостоятельно выбрались все пассажиры. Детей среди них не было. Возгорание оперативно ликвидировали. Погибших и пострадавших нет. Причины пожара в настоящее время устанавливает дознаватель МЧС России. В завершении выпуска о погоде. Сейчас в Уфе облачно, 11 градусов мороза. Днем до -9, умеренный ветер, небольшой снег. Юлия Сафина, служба информации «Эхо Москвы» в Уфе. Радиостанция «Эхо Москвы» в Уфе представляет «Уфимский разворот». Программу, в которой ваше мнение может быть услышано, голос учтен, а СМС-сообщение прочитано в прямом эфире. Слушайте «Уфимский разворот» по будням с 9 утра. Да не просто слушайте, участвуйте.
«Уфимский разворот». Анна Яни, Елена Черкова и Никита Полянин за звукорежиссерским пультом. Мы в прямом эфире. +7 927 304 10 51, номер для ваших смс-ок и сообщений в Телеграм, и трансляции в Ютубе и в Фейсбуке у нас запущены. Да. У нас гости в студии. Ань, объявляй. Да, ура! У нас наконец-то в гостях Леонора Сафиевна Куватова, главный балетмейстер нашего Башкирского государственного театра оперы и балета, художественный руководитель балетной труппы Башкирского театра оперы и балета. И еще я знаю, что вы в хореографическом училище, ведь, да? Да, здравствуйте. Доброе утро. Доброе утро. Действительно, и в хореографическом училище тоже художественный руководитель. Вот такой замечательный гость у нас сегодня. Давайте немножко тогда, наверное, про историю нашей балетной труппы поговорим. Я знаю, что я слушала одно из ваших интервью, и вы рассказывали, что вот в 90-х годах была очень большая проблема с набором, потому что театр из-за того, что не хватало актеров, не хватало артистов балета, не мог некоторые спектакли даже ставить. Правда? Да, совершенно верно, потому что экономическая ситуация в стране тоже отразилась во всем, и в том числе в театре, конечно, безусловно. Не было зарплаты, артисты разъехались, кто куда мог, кто где устроился. И действительно, состояние театра тоже, балета в частности, было действительно плачевное. Но нам повезло. Повезло в каком плане? Что у нас в 1987 году открыли наше Уфимское хореографическое училище. Почему повезло? Потому что раньше вот мы, скажем, даже директор, вот, который стал первым директором, Бекчурин Али Салихович, мы все учились в Ленинграде. Тогда это так назывался город, наверное, многие молодежь не знают, что Санкт-Петербург раньше назывался Ленинград. И там есть замечательное Ленинградское академическое хореографическое училище. И раньше, в советское время, республика каждые 10 лет направляла туда кадры. Скажем, первые наши балерины, это все общеизвестно, Насреддинова, Зайтуна Акзамна. Это первый выпуск. Это имя замечательная балерина. Первая народная СССР. Она в Советском Союзе была после Улановой или Пешинской третья народная, получила звание народной СССР. Мы этим очень гордимся. И именно ее исполнительское искусство видел Рудольф Нуриев, о чем он и пишет в своих воспоминаний, что благодаря ей он увидел впервые балет и заболел этим видом искусства. Вот. И далее, после этого выпуска еще были Майя Авзаловна Тагирова, Саттаров, Фауза Минамулович, Гузель Сулейманова и так далее, и Венера Хакимовна Галимова, и вот Али Салихович Бекчурин, Ильдус Хабиров. То есть это наши корифеи балета, благодаря которым становилось искусство балета в Башкирии. Но, к сожалению, вот вернемся к 90-м годам, и случилось так, что случилось. И благодаря тому, что у нас под боком все-таки хореографический колледж, мой муж Шамиль Ахметович Терегулов в то время, он был первым педагогом этой школы, взял своих учеников. Это был первый выпуск, хотя они еще не выпускались, им до выпуска оставалось еще 2 года, но он привел их в театр. И с этого пошло становление башкирской труппы, как бы новое становление башкирской труппы. И из каждого выпуска мы теперь в театр берем 5-6 человек молодых, сильных, лучших, дипломированных артистов балета. Ничего себе. Но это уже выпуск. А вот как вы принимаете людей в училище? Насколько они хотят идти? Насколько большой конкурс на места? Как вот этот процесс происходит? Да. Да, вы знаете, замечательный вопрос, потому что действительно об этом надо говорить. Почему? Потому что в основном люди не знают о том, что есть у нас такое учебное заведение. Башкирский хореографический колледж имени Рудольфа Нуриева. В основном люди не знают о том, что балет
искусство балета, искусство артиста балета – это такая же профессия, которой надо учиться. Это не просто пошел ребенок в кружок и стал артистом балета. Серьезная профессия, тяжелая профессия, интересная профессия. Вот. Вот с чем столкнулась я, в частности. Каждый год у нас в конце мая идет набор в новый класс. Принимаем мы детей в 5 класс общеобразовательной школы. Угу. То есть после 4 класса мы принимаем в 5 класс. 10-летние. 10-летних, совершенно верно. Принимаете детей в 5 класс? 5 класс, да. И вот с чем я столкнулась. Хожу по школам, не только я, педагоги наши все. Мы ездим по районам, по школам, по кружкам различным и отсматриваем детей. Как известно, не каждый может владеть этим искусством танца, не каждый может петь, не каждый может сочинять стихи и музыку. Это должен быть одаренный от природы какой-то ребенок. Но не только природа. У нас мы иногда берем со средними данными, но вот это трудолюбие и стремление, как и в любой профессии, в общем-то, не только в балете, оно берет свое. У нас много таких примеров, которые, как бы имея средние данные, становятся высокопрофессиональным человеком и ведущим артистом. Ну так вот, прихожу я в школу, многие просто не знают о том, что есть такое учебное заведение, и начинаешь объяснять, что это такое. Бывает так, что ребенок хочет, мама не хочет, папа не хочет. Бывает, что данные есть, а ребенок не хочет, так как он ходил в какую-то спортивную, скажем, секцию, и он далек от балета, он ни разу не был в театре оперы и балета. Очень часто я приглашаю, сейчас вот театр ведет совместно со школой работу такую, что приглашают учащихся на детские спектакли. Делаются спектакли для семейного просмотра, что тоже очень важно. Потому что если ребенок с детства привык ходить в театр, и он понимает, что такое балет, что такое музыка, он воспитывается эстетически, у него какие-то, особенно когда он смотрит и слушает, скажем, классику, общеизвестно, что классика воспитывает вкус, будь это в литературе, будь это в музыке, будь это в балете. Классика воспитывает вкус. Ну и вот, скажем, вот просто как пример. Я отсмотрела как-то 120 детей, из них выбрала человек 10-15, я сейчас уже не помню, пришло в школу 2 человека, и приняли мы 1. Вот такой отсев большой. Это же очень мало получается. Да, это очень мало, и поэтому вот мне хотелось бы всячески, чтобы мы больше говорили именно о школе, именно о том, как становятся артистами балета, что это за профессия, какой-то ликбез, чтобы мы благодаря вам. Вы говорите, родители не хотят детей отдавать. А почему не хотят? Потому что наслушались всяких вот этих страшных историй, как там детей коверкуют, калечат, там заставляют непонятно чем заниматься в плане там растяжек и прочего-прочего. Вы знаете, что я вам... Да, ну, у родителей своеобразное представление бывает о балете по разным причинам, но... Насчет того, что калечат, вы знаете, я же выжила вообще-то. И многие... Не вы одна, да. Многие выжили. Я не считаю, что это плохо. Вы знаете, я очень рада и благодарна судьбе, что, в общем-то, в 10 лет меня так далеко родители отпустили. Они не очень хотели, чтобы я уезжала так далеко. Мама была против, но папа у меня более передовой оказался. Если хочет, пусть учится, сказал он. Ну и сыграла, конечно, роль то, что я росла в доме, где жили Насреддинова Знакзам, Нагузель Сулейманова, и моя двоюродная сестра Венера Галимова тоже окончила эту школу. И, конечно, я очень хотела. Вам было на кого равняться, получается? Вы знаете, я их видела каждый день и видела, какие они красивые, какие они стройные, какие они необычные. Они какие-то другие люди были, вы знаете. И мы все девочки нашего двора, это был дом Министерства культуры, там были и Сабитов жил композитор, в общем, весь цвет того времени культуры
Вот Министерство культуры так сделало. Весь цвет жил в этом доме. И поэтому они у нас, у детей, конечно, были на глазах. Это были действительно необычные люди, очень интересные. Вот. И мы все хотели, конечно, быть артистами балета. Ну и мне повезло вот так вот, что я попала в 10 лет в Ленинград. И очень благодарна судьбе, потому что я училась у замечательных педагогов. У замечательных. Это педагоги, которые воспитали в свое время и Нулеева, и Уланову. То есть это лучшие в мире педагоги. Леонора Софьевна, а сейчас как у нас вот с педагогами в хореографическом училище? Они вот как получается педагогами? Откуда вы их берете? Да, хороший вопрос. Вот надо сказать, что теперь уже преподаем мы как бы более старшее поколение, и уже вот, скажем, наши ученики, которые выпустились в 95-м году, выпуски 93-95, они уже заканчивают свою танцевальную карьеру. Уже? Да. Учатся, опять-таки, в Санкт-Петербурге в академии, получают высшее образование как педагоги и приходят к нам назад. И возвращаются назад к нам как педагоги. Уже они продолжают вот дело, начатое нашими корифеями. Видите, какой круговорот хороший. Это же замечательно, что возвращаются, да, не покидают. Замечательно, да, это замечательно. Редко это бывает. Да. Леонора Софьевна, а вот я хотела спросить про гастроли. Вот вы же ездили с нашими труппами, да, на гастроли. А скажите, пожалуйста, в какие страны ездили, как вообще принимает зритель нашу вот башкирскую труппу, и какие спектакли были визитной карточкой? То есть вот что вот прям публика особенно тепло принимала? Да, вы знаете, во всем мире, конечно, любят классику. Это номер 1 «Лебединое озеро», номер 2 – это «Щелкунчик», номер 3 – это «Спящая красавица». И помимо этого, так как нам посчастливилось работать с замечательным, гениальным балетмейстером Григорович Юрий Николаевич, все знают, нам посчастливилось сотрудничать с ним 30 лет, и у нас идут лучшие его спектакли. Это «Спартак» и «Легенда». И вот мы не раз вывозили и «Легенду» на какие-то фестивали, скажем, на какие-то, и «Спартак». То есть это, в общем-то, уровень театра, уровень балетной труппы театра, что у нас есть такие солисты, которые могут станцевать эти роли. Вот. И, конечно, «Лебединое» есть «Лебединое». Тут уже первые все импресарии, им нужно «Лебединое», потому что «Лебединое озеро» знают во всем мире. Ну да. Говорю, балет, подразумевает Чайковского и «Лебединое озеро». Да. Действительно, это так. И вот я рада, скажем... еще должна сказать «Баядерку». Вот, скажем, в августе месяце, после отпуска, мы месяц готовились, и нас пригласили во Францию, в Канны, на фестиваль театральный, и пригласили с балетом именно классическим «Баядеркой». И, в общем, это... И повезли, что да, ж. Да. А вот когда труппу приглашают куда-то на фестиваль, организаторы часто просят определенный какой-то спектакль, или у труппы есть свобода выбора? То есть вас пригласили, вы можете сами подумать, что туда вести, что показывать. Вы знаете, дело в том, что организаторы еще заинтересованы продать спектакль. А что можно продать? «Лебединое», с классику, то, совершенно что знают, верно. На что пойдут то, много что знают, людей. То, что знаешь, беспроигрышный вариант. Не спорный, не что, а именно вот беспроигрышный вариант во всем мире, то, что я перечислила. Но я правильно тогда могу сделать вывод, что, например, когда здесь в Уфе в Театре оперы и балета ставятся какие-то новые спектакли, публика, может быть, как-то насторожена или с неохотой идет на них, но идет очень хорошо на проверенные вот эти как раз «Лебединое озеро». Это, в общем-то, есть. Но есть у нас любители балета, которым интересно все, и новые спектакли им интересно. Почему новые нужно ставить? Потому что, знаете, в новом, когда ставится что-то новое, выявляются новые актерские работы. Очень интересно бывает наблюдать за артистом. Он вроде стоит в кордобалете, вроде как бы ничего. И вдруг в какой-то роли он вырастает. Ярко, как артист именно, знаете, потому что у нас же диплом не просто, как говорят, балерон, такого слова нету. Понимаете, есть, я всегда учащимся говорю, ты не просто должен делать движение, не просто прыгнуть хорошо, не просто провернуться. Первое слово у нас артист. Такой же, как в драме. Ты должен на сцену вынести обязательно образ. Зритель должен понимать, для чего ты вышел на сцену.
Понимаете, вот этим-то и, в общем, вот все спектакли, о которых мы сейчас говорим, они, в общем-то, именно этим и отличаются. Замечательные образы. Хотя много было нового, и пока я танцевала, у нас был балет «Черноликие». Прям Понимаете? здесь в Уфе был? Да, был балет «Черноликие» в свое время по Мажиту Гафури. Замечательные образы, замечательные. Было одно удовольствие танцевать, потому что ты не просто танцуешь, а ты несешь образ, который трогает зрительный зал. Вот. Но то же самое касается и «Спартака», и «Лебединого». Это нужно уметь... вот актерство в этом и заключается, как любой актер. Вы же, когда ходите в драматический театр... вам почему-то нравится один актер и не нравится другой актер. То же самое здесь в балете. Насколько он тронул сердце сидящего в зале, насколько у него хватило этого мастерства. Вот именно этому мы учим в нашем хореографическом надо сказать, да, колледже. что это титанический труд, потому что иногда такой смотришь пристально, и он такой дышит, у него грудная клетка ходит ходуном, ему тяжело, но он улыбается при этом и крутит там вот, и улыбается. Ну, знаете, физические нагрузки, конечно, огромные. Я не знаю, в общем, мне говорили, что ЮНЕСКО приравнял труд артиста балета к труду шахтера и космонавта. Вот этим, в общем-то, все и сказано. Ну да. Понимаете? Это действительно так. Ну, поэтому мы учимся с 10 лет. Мы учим детей 8 лет, с 10 до 18 учим, и учим вот этим всем предмудростям, не только техники. У нас много предметов в хореографическом колледже. Скажем, историко-бытовой танец, исторический. Характерный танец. Характерный, что значит? Это характер народов. То есть танцы народов мира, скажем, да? Вот. Дуэтный танец. Мы учим мальчиков держать девочек как бы стоять на своих ногах. Какое еще? Актерское мастерство, грим. И Сами это наряду с теми же предметами, которые идут в общеобразовательной школе. Всякая, то есть физика. наши дети, нет проблемы свободного времени. Наши дети учатся с 8:30 до 6 вечера, и потом еще репетиции. То есть круглые сутки наши дети учатся. Мы все так учились. И некоторые говорят, жалко. Я не считаю, что это жалко. Вы знаете, это такое всеобъемлющее учеба и знания, что, мне кажется, это очень хорошо, чем водить ребенка в кружки и прочее. Ну, надо сказать, что еще. У нас учатся много японцев. Ох ты! Да, у нас, да, в Уфе, в нашей школе учатся очень много японцев. Почему? Почему? Потому что хорошая школа, хорошие педагоги. В Японии нет своей школы балета? У них есть, но это престижно. Выучиться в России. Ух ты. И они, многие просятся в нашу труппу, но я взяла только одного юношу и одну девушку. Больше я не беру, потому что все-таки труппа должна быть единого вида, да, потому что не должно быть, я считаю. Я вот смотрю западные труппы, там и темнокожие есть, и как бы азиаты есть. Вы знаете, это накладывает свой отпечаток. Все-таки кордо-балет должен очень ровный стоять. И по росту, я поняла, да, и вот по одна внешности. картиночка. Да, одна картинка должна быть, совершенно верно. Они очень работоспособные, конечно. Буквально минутка остается. Я хочу, чтобы вы рассказали. 15 декабря Театр оперы и балета представляет спектакль «Дэнс, Дэнс, И Дэнс». я туда даже иду. Вот, будешь в первых рядах. Да, кстати. Это спектакль, как написано в аннотации, премьера 3 премьеров. Что это такое? Что вы привезли, что будете ставить? Да, это привозят Мариинский театр. Это проект не театральный. Мы театр сдаем только сцену в аренду. Вот. Это 3 премьеры Мариинского театра приезжают и показывают свое мастерство. Надеюсь, что это будет достаточно интересно. А вот наши, как бы, танцоры, артисты, они пойдут смотреть, там, не знаю, как курс повышения Наши квалификации? артисты сейчас в Германии. На месяц уехали. Мы уже лет, я даже не знаю сколько, начали со школы. Мы со школы с детьми ездили в Германию со спектаклями, но потом мы решили, что дети должны учиться, и передали
эти поездки декабрьские в Германию театру. Ага. И балетная труппа каждый год ездит в Германию уже около 10 лет. Будем заканчивать. Да. Спасибо вам большое. Я напомню, что в гостях у нас была главный балетмейстер Башкирского государственного театра оперы и балета Элеонора Куватова. Хорошего дня вам и пока. До свидания. Спасибо. Мягкой посадки вашим батарейкам. Эхо Москвы в эфире.